Карапуз представляет. Привет, друзья! Как и обещал, я вас приглашаю в наше замечательное путешествие. Путешествие гонок. И, конечно же, гонки связаны с нашими любимцами, с нашими тачками. Все наши зрители, судьи, все готовы. Королева на месте, ее полиция верная. Наша замечательная трасса, которая тянется на долгие метры. Также вот, смотрите, спортсмены, которые приехали просто поболеть. Наши замечательные маквинчики, все. И, конечно же, я хочу представить вам наших спортсменов, которые будут сегодня, можно сказать, сражаться. Итак, команда Тачек 1 и Тачек 2. Представляю вам. Ralph Carlo, Akon Axela, Winford Bradford Rutherford, Darren Ledford, Manny Flywheel, Paul Ingers. И, конечно, друзья мои, наши новички. Новички, которых мы уже все знаем и, можно сказать, полюбили. Это команда карцев из третьей части. Приветствуем и их, друзья! Jackson Storm, Daniel Suarez, Dinoco Cruz Ramirez, Lightning McQueen, Dinoco Cal Weathers, Chip Gearings. Итак, гонщики готовы? Зрители, болельщики готовы? И мы начинаем!
Итак, друзья, со счетом 3-2 победила команда Карсов 3. К сожалению, наш Маквинчик сыграл в ничью. Но ничего, он пока посидит на скамейке запасных. А сейчас решается, кто же наисильнейший гонщик среди оставшихся. Поехали, друзья! Итак, друзья, сегодня победила замечательная и непревзойденная Даникал Круз Рамирес. Замечательный будущий тренер нашего Маквинчика. Вот такая у нас сегодня получилась замечательная гонка. Надеюсь, всем было интересно и увлекательно. Всем всего хорошего, до скорых встреч! До новых гонок! Всем пока!